это ты вдруг решил курить? Дорогой мой человек. Да не кури. А чё? Самый эксперимент, короче, Да. мы снимаем видео там. Ух ты. Франк. Ничего себе, что это пранкеры наши дорогие. Не, мы не курим, ребят. Ну, дождь не И курим. вам, а вам сигарет нужно? Да не, мы проект просто снимаем. Не, ну что, вам-то сигарет нужно? Да не, мы просто это спрашиваем, дают люди или нет. Добрые или нет. Конечно вам. А, добрые нет, мы злодеи, короче, я понял. В общем, короче... Нет, если добрые, то не дают, злые, то есть дают. Не, мы добрые, мы не даем, ладно, и не советуем. Мы тоже, мы спортсмены. Такое говно. И не Мгм. курите никогда, честно скажу. Я курил и бросил уже в 5-м году. Уже 13 лет не курю. И на самом деле, господа пранкеры, да, не курите. А зимой-то ловили что-нибудь? Да, зимой ловили. Зимой много было. Да. А что за рыба? Тут много разных там. Щуки бывают такие Отсюда нормальненькие. вы приезжаете? А? Отсюда? Да, из деревни. Я Таркотина, из да? Мещовска Да, приезжаю. А Торкина? Да, да. я из А вот Мещовска. дальше Всю бетон Таркотину все время называют. Там парш на Местниче. Как? Парш Слушай, на а вот Местниче. дальше, если ехать, там есть это, там озеро или что-нибудь, нет? Там озеро есть, там много рыбы. И есть еще вон там дальше. Кроме озеро. этого еще дальше, да? Да, да, А да. сколько ехать? Ну там недолго. Не Олешина там? Не, там Паршина. Не Спаршина вот эти пруды, да, стоят? Да, да. Они не платные, ничего обычные? Необычные буды, так всегда ловим, ездим туда. А вот по этой дороге? Вот так едете, заворачиваете, там такая дорога будет вниз спуск. Но она одна же, наверное, идет? Ну да, да. Прям через середину поля, да? Ну да, да. Нет, одна дорога пошла вот там, вот туда дальше. Да, да. А одна вот она где-то, вот здесь вот идет, вот она. Да, но уйти вот так вот лучше. А большие озера там пруды? Ну не особо. Не, ну это, конечно, большое, по сравнению с тем маленьким, да? Да. Ну там рыбы много нормально. Там, да? Да. Карась еще надо? Там карась, окуни. Блин, да. Здесь затишье очень сильное. Вот, Тут в том для тебя году, вот прям в этот день, в том году Ага. мы прям ловили вообще реально, просто реально на улице. Сейчас вообще затишье. Тут шугают рыбу электроуточками, вообще капец. А, Шугают, юрушками там стреляют. здесь раньше было это самое, рыболовная база МВД, все? Да это было лет 100 назад. Ну бросил что-то какой-нибудь вешок, или что-то хрест, никому не мешаешь. Нахрен нужно это лучше. Да, ружьями бывает шугают. Чем? Это ружьями. Ну, Помню, с ружьем другой это тут давно едем, охотится. с другом едем, тут где-то человек стоит, бах с ружья. Не, ну это ну стрелял. Да ладно, рыбе там не Мне прям по рыбе, потом рыбу доставал, да. Ну, с Ну, ружья да. ты одну рыбу застрелишь. И один выстрел, одну рыбу. Тут не оглушить ты не И оглушить. какие-то люди еще незнакомые такие, не с нашей деревни. Что гады. И электроудочками тут гасит, да. Ну, судя по тому, как в этой беседке написано, Пермь, там, Серпухов и так далее. Тут много то людей, да. понятно, что это А далеко кто не это Калуга. построил вот это? Это... А тут местные. это, мы тут все практически там, это местные, которые люди тут, ну взрослые, мы тут построили. Да. Ну, в том А году почему мы внизу приезжали. там написано Орел, Брянск, там? А там Ну, которые сюда приезжают, тут люди приезжают, А, расписываются, да. В том году мы здесь были 2 раза. Вот, я говорю, здесь приехали, местные, видимо, здесь были, а мы вот здесь были. Вот, тут, там, машин 6, наверное, было. Там приезжаем, отдыхаем просто. У вас школа есть, смотрю? Да, школа. Не, ну, Ее нормально. скоро закроют, мол. А в Лапте? Лаптево есть. А В на Лапте раньше есть. Куда раньше? Ну, а закроют, Ну, а а, куда там же, первый. а куда же вас кинут? Ну, в Эти Лапте. школы собираются вместе с ними. А, ну понятно, чтобы это, на транспорт не тратить, собирают. Нет, там, как-то почему себе на транспорт не тратят? Ну, Эти из-за в свою- автобуса водят. Нет, подожди, эти в свою школу ходили, в Лапте в свою школу ходили. Да не Одну более. собираются школу сократить и сделать одну на двоих. 2 учителя сделать, остальных пинком под зад. А сколько 2 в твоей выпустить. школе учится? Все 32 в наш. Это вместе со всеми детьми, с детсадовцами. Ну а что, это А в нормально. Лапте? В Лапте он там также, но чуть поменьше там. Там одни безбашенные люди учатся Андрюх, вообще. крылышки А к вам готовы? собираются в школу или туда? Крылышки Нет, будете? туда. Гостить крылышками? Ну, вообще не вопрос. Это Куриные, самое. конечно. Это что стало сказать? Понятно. Как, Андрюх, дела? Это. Как она называется? Малокомплектная, да? Какая? Ну, у вас школа или средняя? Средняя. Средняя называется школа? Средняя образовательная.
А отсюда дороги, вот та вот бетонка, которая идет, она на Мостарск не идет? Она там где-то кончается дальше? Да, ну там доезжаешь, там щебенка начинается и дальше такая вся дорога, чуть похуже Там, даже по-моему, есть. можно вместе А по ней до конца ехать, если куда приедешь? Приедешь в, блин, как же. Да, можно, там есть дорога в Рязанцево есть. Место сигарет вам. Спасибо. Вот. Фамилию употребляешь. Да, ешьте. И еще в Местничем можно приехать. А? В Местничем. Там тоже озеро хорошее. Там А рядом с это церковью. Это где? Ну так как едешь вот бетону. по Бетонке, А, и там, туда дальше. Там. да. Вот в деревню Круто. проезжаешь, мы, допустим, направо сворачиваем, а это прямо, да? Да. Как бы И есть, еще есть. если на хорошем джипе, то вон там можно проехать. Ну там, Там дорога очень кочки плохая. Это... Тоже озеро, Там, да? видишь, бетонка кончается, как щебенка начинается. Да, какая разница. Блин, смотри, сколько, да, вот место небольшое. А вот это большое, это, вот, смотри, сколько здесь. А как деревня называется? Или как? Торг. Местниче. Ну это Торгтина, а там Местниче. А вот это вот, который ты говорил, по этой дороге, там два озера. Ну там Пашинское озеро и Рязанцевское. А в каком лучше ловить? А там есть деревня? Где это озеро или нет? Ну рядом с озером нету деревни. А в каком ловить-то лучше? В Паршинском или... Ну, вот Уже вы лучше в как Местничном, местные, там такие и есть, вы и как твички местные там хорошие есть. Взрослые как местные здесь или куда-то дальше уезжают? Да они и здесь ловят, да, и там ловят. Вот прикинь, да? Еще на Что, том что там, берегу. 5 километров, грубо, ну 10, 50 возьму. Смотри, Не здесь пожжет большое. там ничего? Да наблюдаю за ним. Вроде нет. Не обещал пожечь. Пылью. Не хотел бы самому. Так что вот так. Такая песня. Вот кто будет, кстати, А да. сколько же у вас народ живет? 1000 нету здесь? Нет, тысяч Да нет. нет. Человек 500, не, может поменьше. Это Да, с детьми, со я думаю, Ну, взрослыми. это котельная работает ваша? Ну, Там там много есть построено. котельная, которая уже не работает. А Ну, есть там возле газ школьной есть. сделали, чтобы школа так туда У вас не газ работает. есть, да? Да, есть газ, все, свет, интернет, Wi-Fi. Интернет не у всех, но летом Ну, еще. вот здесь я что-то поймал. Ну, здесь-то ладно. Здесь, Полуджи. слава богу. Полджи. ЛТЕ. 400. А на квадрике, конечно. Да, на квадроцикле приехали. Ну, хоть самодельный, что ли, у вас или нет? Нет, Нет, мы его он просто покупали за 76 тысяч, потом он там начал ломаться, мы его там сами крылья ему приварили. Движок Всё не везём. забыл. Да, нет? Нет, тут простого. Там движок сломался, мы Он простой двухмостовый двигатель или поставили. одномостовый? Одномостовый. А пахать на нем не потянет плуг? Может, Ты потянет. сразу же пошел пахать. Ну, а чё ещё не Что делать? они сами не решат? Пахать сразу. Видишь, ветерок пошел, завтра будет хреново погода. Да, тут дождь передавали. Ну ладно. А заправиться здесь вот так вот люди живут. Заправиться где? Они там вот ничего из сказали. Торкотины, как они говорят, на Ну а Торкотине. что, Там вышел. на А там Киевской нету, просто- легко, Ой, там не если до Киевской, можно там на Киевской есть заправка. Ты направо в Сколько сторону ехать? Сухиничи. Сколько до Киевской-то ехать? Ну, километров, наверное, 5 минимум. Ну, то минимум 20-15 минут ехать. Ладно, ну поехал, едешь, чтобы... До Бабынь на минут 20 ехали. Ну все уже привыкли, 20-ку, ну как в деревне, как 20-ку взял, да и все. Да не, мы обычно мало берем-то. Вот. На квадроцикл я 15 беру, вот мне родители дают. Все лето? Ну, не бывает на на всё, конечно, полмесяца, всё равно. на месяц, на полтора, да. Ну ты ж не с полтора. утра до ночи носишь. Ну да, я редко там ездил, там, на рыбалку, Сейчас на охоту. каникулы, да? Нет, У меня с выходные просто. На первом. В каком первом. классе? Я в 7-м, он в 5-м. В пятом меньше это. Слушай, а у вас все ученики Молодчик. сидят в одном классе или в двух? В в разных, трёх? конечно. В разных Ну а классах. как, Не, прикинь? а я вот видал в школах, приходишь, вот эти вот 3 парты сидят первый класс, вот эти 2 парты. Ну, а как Не, это у нас там объяснять? классов много. Не, как Там объяснять? раньше у нас, Представь, когда вот вот они это- сидят первый, второй, третий, я учитель. И что, этому Да. показываю вишенки, Да, да. другому там это, Да, ну, да, это да, смешно. да, да. Нет, я серьезно говорю. Они Я- вот есть, называются, малокомплектные школы сельские. Просто там учат, например, как вот по-старому до 8 класса там, например. Даже среднего нет образования. До 8 класса учат, а 9 10 ты куда-то ездишь. Или что? У меня мама-то тут учитель, у нее на 2 класса 3 человека. В одном классе второй, в одном третий. Нет, подожди. Ну а в одном классе вообще один человек, что ли? Нет, ну да, в одном классе один, а во допустим, втором два. один, да, примерно. Да, вот, один. образно. А как Ну, же, не образно, а я, один. я вот Профессор просто должен быть. представил, как раньше я учился, я представил один.
раз прячешься, чтобы ничего не спросили. А прикинь, ты один, Я все, каждый день ты буду просто в спрашивать. засаде. А идиотства некуда, он все равно тебя будет спрашивать. Да. Но он должен быть Ломоносовым просто. Да. Круто. Вот так. Тут тишина вообще. Вот так вот мы поразговаривали, пошутили, посмеялись, как говорится. Не, немножко страшненько было первый раз, как бы. Как мы шли Вот вообще. даже Грушина нас угостили люди. Как-то так. Веселые ребята спрашивали у нас, ну как бы видели. Там их 3, один в палатке был. Да. Ладно. Они нас спрашивали там, где можно порыбачить. Да. Ну мы как все увидели. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока. А, не, я еще даже не прощаюсь, мы еще будем снимать. Да. И груши есть. Ладно. Сейчас мы поставим паузу и включим. Да, потом, когда костер разожгем. Ну, опять мы включились, только уже на другой карте, сейчас будем костерчики разжигать. Потому что я помочил свой кроссовок, ботинок, то есть, сапог, то есть, вот там все лежит. А еще потому что нам хочется. Да, давай, держи. Проверим, горит или нет. Я приблизил. Отдаляй. Не, нормально вот так. А надо, иди, горит. Он сейчас весь раз. Ладно, сразу сушу и все нормально. Ничего. А что они сказали? Опа, гильза. А что они сказали? Мы сказали, нет, нету. Кто ты спрашивал? Да. На камере было. Гильза. Ладно, я пока что выключусь. Вот так вот. Мы уже хлеб себе пожарили. Тех мужиков взяли, спросили его. Я уже вот практически все высушил. А, я вижу. Я снимаю видео. Люк, вот озеро стоит. Пошли, сходим до него. Я вот хлебушек ем. Вот наши удочки стоят. Не наш. Наши, дебил. Наши, дебил. Вот не сейчас. Не наш это. Это наши. Что ты мне мигаешь? Это не наш. Ты долбоёб. Весь кадр закосячил. Дай мне пизду, я сам всем. Там пошел. Опа. Он все ёбнул. Не надо. Пошли мы. Ладно, можно уже домой поедем. А я поставить? Я боюсь. Бери бутылки, наливай воду. А я пойду эпичный кадр сниму. Так вот. Отдохнули, порыбачили мы. Ничего, конечно, мы не поймали. Клев плохой был.
Зато хорошо отдохнули. Костерчик горит. Сейчас, наверное, все свои вещи я соберу тут. Конечно, внутри ничего не высохло, но хоть так. Зато вот это все высохло, носки и это. Остаток растворителя вылью. Сейчас крышечку откручу. Вот так все получилось. Ладно. Ну что, Алюх, несешь? Вот так вот наши приборы. Сейчас. Стой, не туши. Я подожди. Нет. Да. Блин. Это вместе. Ну вот на огонь лей там, блядь. Нормально. А вот это все. Иди, давай еще воды неси. Сейчас, короче, попрощался с вами, да. Нам ребята там показали вот это вот, смотрите. Эпичность. Круто, да? Ну, не будем трогать. 3 яйца. Такие красивые. Сейчас вот. Что мне тогда в школе пиздят? Вот теперь точно наверняка. Всем пока. Ну, в принципе, мы сегодня еще на квадроцикле будем ехать. Я- Может, поснимаю. Можно я поехаю? Вот это лицо радостное. Я Вот мы огонь поехала. уже все затушили. А, все забрать-то забыли. Топор самое главное. Как бы оставили бы его. Мне потом капец бы дома бы. Ладно, поедем мы.